Всім привіт! Бачите, яка у нас машина після нашої рибалочки? Зараз люди її помиють. І ну, ви все самі побачите на відео далі, що там буде і чому у нас така машина грязна. Починається все найцікавіше. А три бачили ми? Просто бомбезно. Тому влаштовуйтесь зручніше і дивіться далі. Так, ну починаємо рыбачить, як говорится. Коротше, друзі, знайшли місцинку шикарну на так. Дніпрі. Це просто, я не знаю, простори такі вітерець, не жарко. Жара така була просто неділю. Просто ну, погибали, то, я то, не то, знаю, 45-50 градусов. Гібалі, це сказано, блин, реально. Недавно <рес> прокинулися, бачите, у нас ще з Максом пом'яте обличчя. Коротше, спали ну, на матрасі, матрас спустив, <рес> <рес> спина болить. Коротше, у нас, як завжди, без пригод не обходиться. Ну, то ладно таке. Коротше, знайшли місцинку, зараз поплаваємо, подивимося точечки, бровки, рибку подивимося, але ми вже для себе. Прийняли Короче, таку тактику. Прийняли рішення да. ловити поосному. Зараз Сейчас Ромка розкаже, да, зараз как я это покажу приходить. Отсвіте, розказує Ромку. Ми сьогодні будемо ловити, пускай там буде якась дистанція. От. Ми будемо закормлювати дві точечки. От сюди, в дві точечки ми будемо завозити нашу прикормочку. Яку прикормочку, ми вам покажемо. А завозити наші снасті будемо. Одна палочка буде тут, одна палочка Ми, буде. Радпот буде один тут і один здесь. Да. І це точно це так же тут, отут от. от от, і отут. От от. Тому що тут міляк, тут глибина, у нас такий тут є затишок. Да? Тобто е отут у нас основне русло Дніпра. Тобто рибка, вона от так от пливе сюди, вона буде заходити на наш корм. З з того боку. От, і буде проходити наші снасті. Заходити на закормочні точечки ну, як точки. Ідея хороша, да. а на реалізацію ми подивимось чуть-чуть попозже. Трошки пізніше. Ну, подивимось, зараз будемо розкладуватися, розбиратися. Поплаваємо нашим корабликом, заб'ємо точечки, будемо завозити прикормочку Ну, а цього вийде, дивіться далі. ну Макс, кажи свою коронну фразу. Хімік на Да. Короче, Друзі, ми ж на Дніпрі, дика річка. Ну як дика. Вона вже свійська, можна так сказати. Своя рідна, не дика річка. Але, але ви знаєте з попередніх наших відео, що ми на Дніпрі, коли їдемо ловити коропа, у нас є <Dank> своя закормка. А яка закормка, Мак зараз покаже. Та тут жесть просто. Так, тут... Цілий казан, щоб ви понимали. Казан 10-літровий. Да, тут пшениця з кукурузкою йде. От. Тут йде чисто горох. Круглий. Да, круглий, круглий цілий. цілий горох він повинен бути зварений. От, бачите, раз трошечки і вже розпадається. Із солью. Да, солью. Солоною обов'язково. І кукурузка. Чисто кукурузка но вона має бути сладкая. Да. На 10-ти кілограм сахара. Да. Зараз ми це все будемо замішувати, змішувати. Насажувати ми будемо горох, по дві горошинки. Це прям закон. І будемо годувати рибку. Коротше ромка е 10 вот вот лопаточок ми набросал. Тепер гороха туди бросає. Я так розумію, теж 10 штучек. Да. І зараз я так розумію, буде ще кукурузки 10 штучек мантулей. Короче, е... И, короче, еда для карпа будет просто бесчиной. Пусть только попробует не пойматься. Засранец. Гляньте ведро. Уже готово. Сейчас будем завозить. Это жесть. Это просто тище. Так, ну пока там Ромка э, мешает, мы подготовим нашего помощника. Небольшого сразу. Вот где-то на это место. О, поставим. Пусть вот так стоит. Красиво. Ай, красотища. И сейчас делаем, наживим насадку на на приманку или как наживим, на... насадку. наживим насадку да <свят> короче окунь окунь <свят> сранцы окунь и воздух <свят> ладно сейчас понасаживаем потом покажем что э как и для чего Поехать. смотрите как у нас получилось вот такая вот красота. Вот. Раз. Со стопорочком. Дальше. Здесь получилось так же самое. Ай-ай-ай. Острый крючок. Ай. И здесь такая же красота. По две горошинки. Мы везде вешаем по две горошинки. Ну, если сильно длинный волос, можно и три повесить. А так по две. Ромка тоже вот понасаживал здесь. Он баночку специально приготовил сразу с горохом, чтобы было удобно. Ну и с топорочками разными регулируем длину, чтобы было четенько, именно красиво, чтобы когда карт захватил, то четко за... засекся. О, спасибо, Ром. Ну а сейчас будем пытаться завозить, сейчас для кораблика будет жесткое испытание, прям невероятное. На таких волнах, смотрите, какие волны. Это просто трэп. Будем пытаться завозить ним. Ну, посмотрим, что с этого получится. Корочі, друзі, отак от трошечки нагрузили кораблик. Трошечки. І зараз будемо завозити. Тут невеличкі хвилі. Он макс заходить. На 75 метрів зараз буде заходити, щоб не навантажувати кораблика. Пливьє. У -у -у -у. Да друга швидкий. <laughs> он прыгает на воно хвилях. Вот почему мы взяли именно Рантери, Потому что ему по барабану эти волны. Он просто. <laughs> Жесть, ты, я, хоть бы не перевернулся. А да давай... что он, он перевернется? Давай в первую скорость, пусть потихонечку выйдет. не Нет, Перш это понятное дело. Есть просто Е. Ес, высыпалось. Все, погнал домой. Это жесть. Ветер. Вы можете почути даже по звуку. Да ветер еще просто сумасшедший. Волны большие, но ранфери по барабану. В отличие, кстати, от китайских, они здесь не выплывут, просто не выживут. Да ты что, там шансов немає. О, і все висипалось. Все висипалося. Я да, да. там в і не хотіло, все одно буде <рес> так, так, ну давай дубль два. Так, да, будемо загодовувати другу нашу точечку. Друзі, коротше, сижу я тут, замішую прикормочку. Вон тут прикормочка. Там зараз буде е хімічити, як Макс каже. І тут Макс, дивіться, що він робить. Що він вже не робив. Дістав курочку солону, півасик. Не, ну це не напарник, це не кум, це я не знаю, ну прям як так вийшло? Боженька, Можна просто цар. Боженька просто послав мені цю, цю людину. Це якийсь капець, просто-напросто. О, подивіться що робить. Наливає півко. Ми зараз отам розкладаємо фідерочки. Будемо ловити карасики, каравчучки, платвичку. А він наливає пиво. Ну це просто якась фантастика, я вам хочу сказати. Підібрали слюну. Не переключаємось. Залишайтеся з нами. Ну а ми продовжуємо ловити рибку. Я вас поправлю. Кричить, що то є. Кричіть. Не, есть. Такая, такая поклевка была, чтобы пидор чуть не у тебя. -мо. там же водоросли, ты не забывай. У тебя 16 поводок не забывай. Ну да. Поэтому аккуратно. Да. Что, пацак? Да нет, бьет. Бьет это хорошо. Бьет, Бьет, бьет. бьет значит, любит. Ну, давай, показывай нам своего монстра. Что? Давайте смотреть. Такое хорошее, прям такое хорошее. Не, ну что, перший карасик. Не, ну, карасик есть. Первый карасевич. Да, первый карасевич. Так, ну, распаковываем наш садочек. И отправляем его в садочек. Друзі, з на Макса трендів, що він мені не готовить їжу. Я не знаю. Подивіться на цю красу. Ми, до речі, тільки достали першого карасика і він каже Кумчику, давай я тобі за те, то, що ти зловив карасика, приготую обід смачний. Подивіться, що він приготував. Сашличочок пожарив. Дивіться. Хлібчик, майонез, огірок, помідорчик. Та ти шо? Просто-напросто. Будемо обідати. Вам всім смачного. Пообідомо. І будемо ловити рибку далі. А там вже в нас щось прокльовує. Так, ну ладно. <рес> Я жрать хочу. <рес> Каже, жрать хоче. <рес> Ладно, перекусимо. Всім приємного. Смачного Як говориться, всім доброго раночка. <рес> Шуткую. Ми з Максом трошки поспали. І Максон вже натягав. Скільки ти вже? Десяток карасів натягав? 4 Чотири. Чотири десятки карасів натягав. <рес> Просто 4. Просто 4. Я зрозумів, Просто 4 десятки. А, не. Революція волна була. Ага. Ні, ну що це стало? Коротше, бросаю. ровно 3-5 хвилин достаємо карась. Бросаю, 3-5 хвилин стоїмо карась. Кайф. Ну, зараз перевіримо. І вам покажу. Що треба говорити? Ай. Перезакидуємо лову далі. Макс каже, ого. Пан карась іде до нас. Може то не карась. Е-е, неї включено. Дивіться, ось такі хвилі, отакий вітер на Дніпрі. Зато не жарко, да? Пілодар угу. свет. Не ну як не жарко? Ми вже згоріли на Дніпрі. Не, ну мы загораем, а У ну, меня там еще что... да, есть. Есть, да? О, кажется, что есть. А, вон ты туда смотришь. Ого! Ого! Нифига себе! Опа! Я сказал, 3-5 минут. Карась. Причем поклевку я даже не видел. Рома ее видел. Перезакидываем и уловим а Это же иначе. Ребята, перезабрасывайте удочки чаще. Каждые 3-5 минут, да? И карась вам обеспечен. Что опять? Може то накарась, а ну подивимось. Накарась! карась. там. Може то окуль? Ага. Сюди дивляйся. <laughs> Ладно. Зараз я також витягну, подивлюсь що там. у мене. Бо каже клює, а я не бачу, що він клює. Я не знаю, як у нього це працює. Така ж сама оснасточка, Ностер. Бутербродик, черв'ячочочек за париком, прикормочка, ну так, да, різні чуть прикормочка, там трохи пізніше мого. Розповімо на яку прикормочку він ловить, на яку я ловлю. 3-5 хвилин. 3-5 хвилин. Чекаємо. Я сижу, кайфую. И сидит Ромка. я карасиком ловлю. Он обиделся, что я карасиком ловлю. А он... он нет. Сказал, пишел ты. Сам ловы, я пишел в тенечек. Он язык мне показывает. Ладно. Ловим карасиков дальше, что делать. Пока поклевок по Карповой нету. Э, по карпа я имею в виду. Ну, ждем. Ждем. Ого. Ого. Ё-моё. Водоросли смотри аккуратно. Это справа тянут Там, блин, что-то вообще нереально. Угу. Вот росли, да. аккуратно, медленно-медленно через них. <сос> просто согнулась в три погибели. <сос> <сос> угу. Ну там что-то дебело клюнуло. Смотри, поводок конюсенький. Какопать. О, вливо пришло. Да, ладно. Ага. Хрень. Ой, хорош. Достойный. Прям достойный карась. Хорош. Карасиха. Вообще зачетный. Иди сюда. <рес> да -мо! Вот долго с ним играться будет. А Смотри, что он уже запутал? А, нет, надо запутать. <рес> иди сюда, ты ешкин брюк. Утренний, да? Ну. Ага. Подивіться, друзі, який. Грязнючий. <різь> Ні, ну, оце я розумію розмір, слухайте. Ну, грам 500, мабуть. Да. Так. Це точно ще. Друзі, коротше, вчора ввечері ми завезли е, на точечки наші прикормочку на коропа. Вночі жодного піку не було, жодної покльовочки також не було. Рано вранці, десь о 5-6 годині, ми ще раз закормили наші точечки, але по коропу сьогодні, на жаль, балалайка. Ну, Зато такі карасики клюють один за одним. Що з цього виходить? Будемо ловити карасів. Друзья, на этом наш видос заканчивается. Ромка уже уехал. Ему срочно надо было отъехать. Так что, сорян, я буду заканчивать один. Э -э, по рыбалке. Что я могу сказать? Карасей наловили, это точно. <laughs> это без вопросов. Караси клюют хорошо. По карпу, к сожалению, беда. А беда по одной простой причине. Потому что там все, оказывается, перекрыли сетями. И из-за этих сетей карп не зашел ну не будем расстраиваться будем ловить рыбку дальше снимать для вас контент дальше а вы ставьте лайки подписывайтесь на канал пишите любой комментарий и всем пока до новых Добрый вечер! О, и на траву, на траву попробую выехать. Нормально, нормально вперед, давай, вперед. Давай, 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 вот так вот. Сзади крутится колесо. Газу, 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 не останавливайся. А я на траву пробуй. Сможешь выехать да. на траву? Все, сзади перестает крутиться, но еще крутится. Жесть просто третье 63 километра в час едем. -ху -ху. Причем скорость. Охренеть, 70. <реклама> О, прилетела грязючка уже первая. Нормально. Нормально, нормально. 70. <реклама> Ой. Рук выровняй, руль. Ладно, пошли смотреть, что там. А теперь пойди посмотри, что ты на да? Да, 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 Ой, ой, А мы не взяли, да, с собой ничего? А тут реально все промокло очень сильно, вообще, ну все мягкое. А что на поле? Надо на поле выскочить. Да. да. На поле и назад, да? А, ну на поле я бы не очень сильно, конечно, рекомендовал бы. Но проехать, налипать хотя бы не будет. Ну, да. И по полю поехать. Назад. Та, не, вперед да, уже. Ты не проедем. проедем. Да нет, ты что, посмотри. О. Жесть. А да, ты иди с той стороны поснимай. Да, там жесть. <звы> <свы> Чтобы вы понимали, колесо заблокировалось. Вон грязи невероятное количество. И все село нафиг. Это жесть. Что вы понимали? Заднее колесо стоит, просто стоит, а переднее грудится. Как он едет, я не понимаю просто. Ляшу гля, выгребает. Да и стыть! Блять, ну понятное дело. Просто я весь, весь, блин, в грязи забросал меня просто же, смотрите. Так капец блин телефон блин грязи Хоть грязь убрать блин это жесть ладно так чуть почистили машину лопата нам в помощь пробуем посмотрим как она выйдет он подвертал гляньте вообще просто жесть Фу, да. Куда? Вперед, давай, куда ты назад едешь? Вперед. А все равно задний не крутится, хотя и почистил. Сюда, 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 давай, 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 давай. Вот, да. Давай, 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 красава. Красава... А -а -а -а! Летит! Не-не-не-не. Нельзя зарываться. Нельзя зарываться. Надо дальше ехать как-то. Ладно, включимся. Короче, мы выехали. С божьей помощью. Кепка вот. Нормально, блин, вымазал кепку. Ладно, сорян. Ой, там грязи набилось. Ну пофиг, короче. Мы все-таки выехали. Выгреблись. Но не поехали туда. Потому что там нереально проехать. Вот лопата, перчатки, мои руки. Вообще весь я. Вот эти руки тоже. Вообще весь грязный. Капец, мы вроде как выехали. Сейчас будем купаться и ехать на следующую локацию, искать новых приключений но вы за такой контент ребята грех лайк не поставить реально грех любим вас ценим вас всех наших подписчиков ну и новых людей всем до новых включений вот последние следы нашего выезда он ромка стоит это был трэш просто. Это подтверждение моих слов, что мы выехали все-таки оттуда. А то капец был просто даромчик. Смотрите на машину. Смотрите, что с ней случилось. Просто. <laughs> выехали ребята порыбачить. Это трэш. Это просто трэш. Ну, главное, что выехали, да, Ромчик? Ага, это точно. Что и бач, я предсказал идею задом выезжать. Да, реально выезжали задом. Ну, ладно, ребят. Будем на рыбалке, на месте. Может быть включимся.